Николай, Николаевич, только вчера вернулись из Португалии. Вот, со, со, матч был очень с лидером группы, как бы потенциально топ-команды. Насколько тяжело сейчас команду и физически, и морально подготовить на Люксембург? И второй вопрос. Готов ли Жуниор Морайес играть в стартовом составе сборной? Спасибо. Ну, по стартовому составу, как всегда, мы определимся уже в день игры. Поэтому сегодня подготовительная тренировка. Посмотрим, как ребята восстанавливаются. Значит, уже будем именно решение завтра по составу, который будет выходить на игру. Значит, да, был перелет, значит, единственное у нас потери, значит, Марлаш уехал и Кравец уехали уже в Киев, у них есть небольшие повреждения, поэтому они не готовятся на завтрашнюю игру. В целом команда значит, чувствует себя нормально, сегодня проведем тренировку еще раз, будет небольшая проверочка для них почувствовать свое состояние. И по завтрашнему дню уже именно по составу будем определяться завтра. Что, например, сейчас Это хорошо для вас в плане мотивации команды и к У нас мотивация всегда повышена. Мы понимаем, что для того, чтобы претендовать на выход из этой группы, значит, мы не должны терять очки. Значит, мы ехали в Португалию с таким настроем, значит, приехали сюда, поэтому команде важно значит, добить добиться победы. Значит, э, еще раз, э, Люксембург это команда, которая заслуживает уважения. Значит, мы просмотрели их игры. Значит, за последние несколько лет команда достигла определенного успеха. Значит, это команда, которая пытается играть в футбол, и за это она заслуживает уважения. Мы частично уже ответили на вопрос по поводу сборной Люксембурга. Здесь последние два-три года в Европе говорят, что пора перестать говорить о футбольных карликах, что такого уже нет, и любая маленькая команда, маленькая сборная может преподнести сюрприз. То есть вы согласны с этой точкой зрения, с этой позицией? Абсолютно согласен с вами. Значит, не только это, мне, мне очень симпонируют команды, которые, несмотря на то, что у них не хватает более качественных игроков, значит, они пытаются играть в комбинационный футбол. Поэтому одна из этих команд именно Люксембург, которая пытается играть креативно. В Португалии вы сказали, что будут замены обязательно в стартовом составе. Сейчас можете сказать, сколько человек поменяется? И второй вопрос, кто сыграет вместо Марлоса? Спасибо. На моя улыбка дала уже ответ вам, поэтому... Значит, однозначно будут замены, как я сказал. Опять же, у нас сегодня подготовительная тренировка. Еще раз проверить... Значит, готовність ребят, и как я уже сказал, завтра мы только будем определяться составом. Значит, заменя будут. Значит, журналист спросил меня по поводу, э, э, готовности еще раз команды, Значит, э, какой состав, значит, э, был на, на Португалію, какой состав будет э, играть. Значит, э, волнуюсь ли я за

Руслан, просто надо тебя подключить к этому процессу. Скажи, пожалуйста, с позиции игрока, как тебе сложно или легко перестраиваться с сильного соперника на того, которого во всяком случае считают слабым? Да нет, слабых соперников уже нету, и я думаю, для меня это хороший, play, как в Бельгии, смотреть даже в чемпионате, Любой соперник может обыграть, даже маленькие команды могут обыграть больших, тем более дома, поэтому нам нужно готовиться к хорошей игре, к хорошему сопернику и сыграть с такой же самодачей, с такой же концентрацией, как с Португалией. Только так мы можем, если мы сыграем так же, как с Португалией во всех этих аспектах, мы можем только в этом случае рассчитывать на хороший результат завтра. В первую очередь это я думаю, то, как мы будем завтра играть, это вы увидите завтра. И нам тренерский штаб указал на те моменты, как мы должны играть против этой команды. Они пытаются играть в футбол, ну, конечно. И мы должны за счет нашего темпа игры, за счет скоростей, за счет индивидуальных качеств в атаке, мы должны создавать моменты и не давать шансов сопернику. И, конечно, для нас важно показать содержательную игру завтра и добыть положительный результат. И самое главное для нас, потому что нам нужны очки и важно завтра получить эти очки.